ехали мы однозначно отбирать очки, хотя бы два очка мы думали, что отберем. Но ребята наши, скажем так, не выполнили наши, нашу установку, нашу задачу, которые мы ставили перед игрой. Поэтому сегодня на ребята наши сделали все благоприятную обстановку для соперника. И ошибки, из-за которых привели в голову первая и вторая, это все на ошибках. Так що ось такий сьогодні був футбол. А скажіть, будь ласка, в останні роки в Чернівцях яка увага до футболу. Раніше команда була одна з лідерів другої, лічого радянської. Останні 10 років команда потихеньку сідає то піднімає. Що, що таке за ситуація? Чи футбол не люблять, чи можливо відвернулися спонсори Міля -міля -міля -міля? Ну, Так, команда була на підйомі, був спонсор у нас хороший, но другом оставил команду. Не знаю, что там случилось, почему он оставил. Остальные люди, которые обещали, что команда будет жить, все будет хорошо, нас обманули. Потом, это было где-то полтора-два года назад. Вот эти вот на протяжении этого времени мы кушаем обещания тех людей, которые при команде. Пока что все так дальше идет. А перспективы его? Никакой перспективы. До конца доиграете? до конца этого круга доиграем точно. Ситуация у нас была такая, что мы уже на выезд один не поехали, и в очередной раз пришли к нам люди, которые переживают за команду и сказали, что, ребята, у нас была встреча важная, нам пообещали, что это, опять же, я вам скажу, 10-20 раз это, это, было уже, слушали такое, что все будет такие, все хорошо. Вот, ребята, скорее всего, мы, наверное, этот сезон доиграем. У нас осталось 5 игр. Может быть, доиграем, но надеюсь, потому что команду все-таки надо, конечно, сохранить. И сейчас у нас осталось, э, сейчас 6 человек уже. В этом сезоне не дотерпело, уже ушли 6 человек. Сейчас у нас на выезд поехало 15 человек всего. 5 человек травмированных, 5 человек сегодня играло, больные. Вот и все, тоже сегодня. Но тем не менее, я говорю, что я ожидал, что сегодня будет ничья. Надеялся на это. Скажите, игра с мужской командой, что вы можете сказать о сопернике сегодняшнем вашем? Соперники. Тоже молодая команда, которая... Ну они... да, да. Подвижные фланги, и тем более правые и левые защитники у вас имеют и забитые голы. И... Потому что разобрали на команду. По линиям все полностью. И забитые голы, и передачи голевые. Команда тоже боевая, бьется и от первой до последней минуты. И голы у них забитые есть, скажем там, помню, на 89 и даже на 90 там плюс 3 было. И причем последние игры на выездах они выигрывают. Боевая команда бьется от первой до последней mm -hmm. минуты. Вот, вот это мы ну, ребятам нашим тоже рассказывали все об этом. Но, единственное, что, конечно, жалко, что сегодня на одной половине поля был футбол, на второй половине поля был э, хоккей. Вот это... Mm -hmm. Mm -hmm. Только хотел спросить, какие еще коррективы погода внесла в сегодняшнюю игру и вообще в атмосферу? Как вы думаете по вашему мнению? Ну, там, Жалко, конечно, что, я же говорю, первый тайм у нас команда вперед бегала, не могла не остановиться на том льду, ничего. Второй тайм уже легче, даже какие-то э, атаки проводились, и что-то было плодотворное, какой-то футбол. Но дело в том, что мы это в защите отбиться легче, да, мы с этого льда выбили мяч вперед и пошла атака. Там уже на половине поля играем, по траве бегаем. она было, что